Дорогими для мене стали схили Дніпра, Де колишуться віти закоханих мрій як тебе не любити. Дивлюся, кани, серце в них перелю. Гає розкажуть кохані, як я вірно люблю, буду мріяти жити, на крилах, надій, Як тебе не любити, Києве, Буду мріяти жити, на крилах надій. Як тебе не любити, киє? Мене звати Гліб Антоненко, я громадський активіст, я майже все життя прожив, все життя прожив на, в Оболинському районі. Спочатку на приліченні 29, вік, потім на Гергос-Тенгаду-44. Зараз я координую роботу штабу. А, у нас є офіційна фейсбук-сторінка під назвою Громадська варта Оболинського району. На ній ми опублікуємо потреби штабу, публікуємо важливу і корисну інформацію, яку потрібно, яку потрібно щоб знали патрулі. А також на ній оперативно ми опублікуємо цікаві новини, які відбуваються в ті штабі. Хто хоче доєднатися до громадської варти, приходьте в приміщення районної державної адміністрації, вас тут зареєструють, вам видадуть необхідні дані. Информации вы сможете патрулировать наш район и защищать его громадский порядок. Молодец. Ты давай сделай что вот хочешь. Или поставь, на Меня зовут Владимир. Я здесь отвечаю за безопасность работы нашего штаба, а также принимаю участие в организации работы патрулей, пеших, автопатрулей Разрабатываем схемы работы патрулей, для того, чтобы искоренять из патрулей неадекватных людей. Как бы, так, вот вся моя работа. Скажи имя, фамилию и например, в каком доме ты живешь? Сейчас сосуд... вот меня Владимир Вячеславович, проживаю я в проспект 28 лет. Юлия. Я проживаю в районе Абалонь. Сейчас находимся в районе администрации, где жители Абалонь координируют работу штаба по самообороне Абалонского района. В данный момент мы занимаемся координацией желающих по самообороне, рассредотачиваем их по пунктам, маршрутом, где они ведут охрану и следят за порядком района. Что? сейчас наблюдали бывают провокационные моменты, которые когда люди приходят неадекватные люди пытаются сеять какую-то информацию, пытаются провоцировать кулаками. Вот для этого у нас и в секунде такие магазины предотвращаются и сразу же передают его не органам. Конкретно, вот что с этим молодым человеком было? Молодой человек пришел, хотел узнать, что здесь находится, чем здесь ребята занимаются. Вот. Во-первых, он был неадекватен, он выключен. Вот. А здесь дороги, дорога закрыта однозначно. Вот. Они а здесь только трезвые, со свежей головой ребята. Да. И вот сразу же такие моменты Он сопротивлялся? Сопротивлялся. Но, тем не менее, рядом милиция Они сразу же помогли, они передали его милиции. Вообще часто такие? Нет, не часто, но да, с, с таким да. мы тоже боремся. Ну, его кто-то из местных, да. то есть его знал просто, вот узнали, да, Да, узнали. Вот, вот, да. да. вот, да. знали, такие ребята тоже у нас на районе, без этого мы так. А где вот тут еще... <плодатист> Я Александр Дмитриевич, председатель общественной организации «Патриотический союз Украины». С первого дня находимся здесь. Это уже на сегодняшний день шестой день или седьмой даже. Мы проводим здесь общественную акцию по охране своего Болонского района. Я сам житель Балони, живу на улице Маршала Тимошенко. Поэтому не мой район не безразличен, так же, как и всем ребятам, которые стоят со мной рядом. Вот. Всех, кто имеет желание, кто равнодушен к своему району, приглашаем к нам для совместного патрулирования и охраны общественного порядка в районе. Спасибо. Чудотворный, да. Неужели? Нахуй? Прикинь, я остался жив. Охереть можно, представляешь? Вот кому надо низкий поклон в ноги. Он да, он сейчас домой сам дойдет. Скажите, что произошло? Ребята, ну не, не, вас нет. Он ну, да, ну, да, да, ну, да. надо... ну, пришел, что произошло? Я подошел, человек лежал как бы без сознания, хрипел, помог работникам скорой помощи. дал <music> ему под язык какой-то укол, человек буквально через минуту начал разговаривать, дышать и приходить в себя. Грубо говоря, работники скорой помощи спасли человеку жизнь. Как бы он лежал, ну, реально без сознания уже задыхался. Так, вот как так. бы, вот и ну, сам. Дайте я... салфетку, да конечно. Что Только... со мной, шел домой. Блин? Только па давай иди сразу домой. А Друзья, ты... Где, где ты живешь? Неделю... Вот, Какой номер? Два. Расчехлил. Давай, Два. давай, иди бы чуть-чуть домой. Помощь нужна, нет? Блин, нужна салфетка, есть салфетка? Дайте люди. Дайте. Ну все, чтобы мы еще раз не подходили. Метро да. ходит. Метро да? ходит. Метро да. еще ходит, да. Меня зовут Владимир Цуруль, я проживаю на улице Тимошенко, оболонец. Вот. Мы с ребятами самоорганизовались, сделали такую общую работу. Настроили координационный пункт по пешим авто-велопатрулям. Непосредственно вот. я комбинирую действия по пешим, а также авто-патрулям. Вот. Помогаю ребятам найти друг друга. Также налаживаю постоянную работу диспетчерской и остальных наших, скажем так, собранных аппаратов регулирования вопросов. Вот. Хотим мы, прежде всего не допустить э, на блоге мародерства. Также хочу сказать, что э, мы не представляем никакой политической силы, ни со стороны оппозиции, ни со стороны власти. Вот. Призываю всех э, активных э, жителей Аполлонии принять участие э, в нашей самоорганизации. Здравствуйте. Меня зовут Владимир Алексей. Непосредственно на Баллоне, 14. -я. Диспераційний головний координатор оболонського штабу громадської влади оболонського району. Я заступник керівника апарату оболонської районної міста Київ державної адміністрації. Знаєте, Коли почалися події в нашій державі, ми дійсно що почали переживати не тільки за нашу державу, а перш за все за наш Волонський район. Тому, коли почали формуватися громадське об'єднання, які, які почали брати, можна сказати, що контроль у Волонському районі під себе, ми відразу підтримали саме такий рух. І починаючи з 19 лютого цього року, в Оболонській районній міській державної адміністрації сформувалася ціла група молодих хлопців, саме дійсно, що громадяни. Достойних громадян нашого оболонського району, які почали об'єднуватися навколо однієї ідеї, щоб в нашому районі було все спокійно, щоб в нашому районі підтримувався громадський порядок, щоб мешканці нашого району могли жити спокійно. Оболонська адміністрація пішла е, на зустріч з саме таким е, активістам, громадським активістам нашого району і почалися. Е, в цілодобові патрулювання нашого району. На сьогоднішній день мешканці можуть жити спокійно, адже вони знають, що на допомогу їм прийде його сусід, товариш, який дійсно що за першим покликом може відстояти і особисті права, і майно, і взагалі спокій наших матерів, наших дочок, наших коханих, дружин. Тобто мешканці, дійсно, що от завдяки таким діям спільним між представниками, можна сказати, що влади і між представниками громадськості можуть жити спокійно. Мене звуть Махайчук Володимир, я працюю на вулиці Тимошенко, 2А в мікрорайоні. районі. ми. Здесь для того, чтобы пресекать и предупреждать какие-либо незаконные действия со стороны каких-то ну, неизвестных лиц. Хотелось бы призвать даже просто какой-то там минимальной благодарность, понимание. В общем, любая помощь, которая будет, которая будет с вашей стороны, мы будем, мы будем благодарны. Чорівоксами ти О, щастя прибій, Як тебе не любити, Києвий.